Так, всем привет! Это Mercedes W210. Будем снимать бак и чистить сетку грубой очистки. То, что в баке. Так, 4 болта. Идем под яму. И еще бензонасоса. Шланг отсоединили. Получается, сливаешь весь бензин. Я оставил литров 5 бензина и приехал. Все, дальше посмотрим. На максимум. Сетку посмотрим, какая будет. Так, бак сняли. Так, пока бензин сливается, попытаемся отсоединить обратку и воздух. Шарфиками и цепочкой. Все, осталось поставить новый фильтр и собирать обратно все.